Тесность. Думал одному, мне давит жизнь. Сидел в очереди, вдруг увидел, всем давит. У этого стекает с лица бородки же, у того изо рта морж языка выползает. В дяди напротив не влезает живот. У деда из рукава торчат лишних три пальца. Девушке зубы не лезут в рот. Виду не подает, типа улыбается. Тетя в регистратуре вдруг наполнилась до краев. Была пустая, заталкивает вызванный главврачом. Экзистенциальный кризис давится, зашивает наскоро рот, из которого последний выползает. Дома пусть делают, что хотят, но хоть на людях не ебитесь. Над ломываю себе череп, кость нежна, самому уже тесно, не в моготу. Из него вылезает беременная жена и рожает недоношенную пустоту. Как вместить в себя пустоту? В моей пустоте во мне тесно. Я рожу из себя еще 200 пустынь, но внутри не настанет места. Там сидят еще трое чужих зверей во мне. Один в меня плачет, второй пилит ребра, побег. Третий выходит по ночам и сидит, скулит у дверей, ведущих в счастливую жизнь. Нет. Там так тесно, как на ферме, у котлет телят, как в корсете, несущем кровотечение в органы, как в отношениях, где не умеют или и не хотят говорить, как в банке, где ты заспиртован. Мне ампутировали даже все бесконечности, у меня к бесконечности масса вопросов и детства, но они умудряются заново отрасти, опять недостаточно, нужно еще больше места. А все потому, что не вмещается что-то новое, незаметное во время УЗИ в разрезе. Из тысячи моих порванных улыбок ртов лезет рвота и внезапная любовь. Любовь лезет.